Для того, чтобы выиграть, вам нужно бить по России. 2+2 – 4. Он это признает. Витков сделал все, что мог, но, как сказал Трамп, нам скормили много дерьма, но так ничего и не дали. Мелания, на самом деле, осталась, наверное, последней влиятельным лицом, потому что никто другой ему уже не скажет, что пока ты разговаривал с Путиным, он продолжает бомбить Украину. Все, что он сейчас делает, это для того, чтобы перевести стрелки с дела Эпштейна. Что, почему он может даже Москву разбомбить? Потому что это, я думаю, если бы люди перестали говорить про Эпштейна, то он бы и Москву разбомбил сейчас. С другой стороны, когда Трамп не в состоянии контролировать Путина сейчас, почему мы думаем, что он будет в состоянии контролировать его потом? И особенно если Украина бьет по Москва-Сити, и Москва-Сити горит, и это выглядит красиво по Fox News, Трамп может присоединиться. Поэтому тут как-то, мне кажется, у Путина неплохо было бы задуматься по поводу, посмотрев на Израиль и Иран. Привет, друзья, я Григорий Герман, с нами снова Юрий Рашкин. Здравствуйте, чертовски рад вас видеть. Приветствую вас, Герман, приветствую наших зрителей и слушателей, и слава Украине. Героям слава. Подписывайтесь на YouTube-канал ICTV, подписывайтесь на YouTube-канал Юрия Рашкина, поставьте 2 колокольчика, и эти простые, незамысловатые действия пальцем, поверьте, сберегут вам огромное количество нервных клеток, которые, как известно, не восстанавливаются. Зачем вам нервничать? Я даже вам сказал, вы знаете, еще одна причина подписаться на Рашкин Репорт, потому что мои видео все более часто вы встретите на других каналах, которым я благодарен в основном за распространение важных новостных материалов, но на Рашкин Репорт вы их увидите первыми. Совершенно верно. И поэтому обязательно нужно ставить колокольчики на оба. Колокольчики на оба наших дома, да, перефразируя классика, хочется сказать так. Давайте сразу же вот по горячим следам, буквально за там 2 часа до момента начала нашего с вами интервью, появилось сообщение Financial Times, такое интересное очень сообщение, что во время последнего разговора Трампа с Зеленским, он состоялся 4 июля, Трамп прям задал вопрос, а что вы не атакуете вообще? Ну, то есть вы понимаете, Украина не сможет выиграть эту войну, если не будет атаковать. К этому мы добавляем вот то вот славный инсайт о том, что якобы Трамп спрашивал, типа, а вы по Москве бьете? Зеленский сказал, нет. Трамп ему сказал, а что? И так далее. Да, вот что это такое? Это какая-то тонкая игра Белого дома, который руками журналистов пытается вылепить Трампа силовика и Трампа решительного, Трампа мачо? Или это действительно какое-то изменение в трамповской философии отношения к Украине? Я думаю, что это больше изменений в американской политике, потому что философия Трампа такая, что у него нет постоянного мнения. У него есть ощущение, ему может казаться что-то, но он легко может поменять свое мнение на следующий день и поддерживать обе стороны. Вот такого, как бы я всегда был за, и поэтому я должен быть за сегодня. Нет, он очень такой, это хамелеон, такое агрессивное, хищническое приспособленчество, когда он приспосабливается к ситуации. Увидев, что он не может контролировать Путина, по крайней мере, не решается контролировать Путина, и поняв, что он не в состоянии контролировать Украину, которая не сдастся, что бы и Трамп не предлагал, Трамп решил выйти из этой комнаты и оставить этих двух, значит, в комнате и посмотреть, кто из этой комнаты выйдет, Украина или Россия, через 50 дней. Но с другой стороны, значит, как бы, если выйдет Украина, вау, я поражен, ну хорошо, значит, мы будем вести бизнес с вами. А если выйдет окровавленный Путин, ну, значит, Володя, я всегда был за тебя, я так рад, что ты это сделал. Поехали дальше делить мир, значит, на запчасти. И представить себе, что этот президент... Я опять вспоминаю, у него был разговор со Сторми Дэниелс, которая была, значит, известной порноактрисой, у них был какой-то роман, мы теперь знаем, что его член в форме гриба, спасибо ей. Но она говорила, что чем он ее как бы очаровал, это тем, что он говорил с ней не про порнографию, а про там заработки, бизнес, налоги какие-то, еще что-то его интересовало. Она говорит, вот, говорит, ты человек, бизнесмен. И вот здесь тоже я вижу, что он как бы, он не вмешивается, он говорит, просто, а как же вы это, значит, собираетесь делать-то вот на процессуальном уровне, а вот если так и так.
Так сказать, это у него, мне кажется, определенная такая бизнес-аморальность. Для того, чтобы выиграть, вам нужно бить по России 2+2=4. Он Мгм. это признает. Просто вопрос в том, вы, так сказать, не готовы. А вот то, что при Байдене было, что это может привести к войне. Да. Трамп здесь ни при чем. Он же всем сказал, что у него руки чистые. Мгм. Поэтому, если Украина хочет победить, то Украине явно нужно бить по Кремлю, по Москве, по Москва-Сити. Потому что, как бы, ну, это просто 2+2. С другой стороны, это может быть еще зондирование для Путина, потому что если в следующий раз, когда Трамп будет говорить с Путиным, он может донести ему какую-то важную информацию о том, что, возможно, сказал Зеленский, о его возможностях, то тогда какой-нибудь ФСБ может заранее предупредить людей в Москве, чтобы они могли там покинуть помещение перед тем, как Мгм. Мгм. произойдет удар дронов, если Украина действительно собирается бить по Москве. Это же, в общем-то, важная информация для Путлера. Поэтому есть разные причины, почему Трампу было бы интересно узнать, на что Украина способна, такой Штирлиц. Но мне кажется, что это просто его общее такое понимание того, что мы понимаем сами. Если не бить по Москве, если не бить по мозговому центру, ничего не изменится. Вопрос только в том, что... И тут я не знаю, если есть ответы у Трампа. И вот интересно было вот спросить Трампа. Вот именно если бы он мог уточнить, где именно он считает нужно бить по Москве. Потому что он считает, что нужно бить по военным заводам или там центрам, аэропортам. Или он считает, что нужно бить, потому что Володе было бы больно увидеть. Как, например, если его телевидение перестает транслировать, то Мгм. Володе это было бы очень больно. О, значит, надо было бить вот туда. Или если бы разрушенный мавзолей. Ну да, там не производит ничего, так сказать, кроме идеологии. Но это какой удар по идеологии, если нет этого мавзолея? Поэтому тут хотелось бы уточнить, что именно, так сказать, какие вещи имеют в виду планировщики. Но мне кажется, мы и так все это узнаем. Так что беседа, конечно, важная, говорит о том, что Трамп действительно... Знаете, у меня такое ощущение, что с Трампом не работали раньше разные спецслужбы не потому, что... Это как неуловимый Джо. Это не потому, что его тяжело было догнать. А это тяжело, потому что кто с ним хочет заниматься? Такой этот мусорный бак, который там вообще непонятно что, это банкрот бесперерывный. Кому он нужен? Ни одна приличная разведка с таким работать не хочет. А теперь, когда выяснилось, что это такая суперважная фигура, то оказывается, на него просто нужно влиять правильным образом, на него нужно, ему как маленькому ребенку нужно говорить вот это, вот это, вот это, и тогда ты получаешь то, что хочешь. И вдруг как бы русские спецслужбы, которые думали, что они подобрали к нему ключик, выяснилось, что они просто работали с обалдуем, которым можно любого обвести вокруг пальца за 2 копейки, и теперь все этим используются, не только Кремль может заходить в эту дверь. А по поводу, кстати, Кремля и по поводу кремлевских дверей, не кажется ли вам, что вот в свете последнего изменения риторики Трампа, да, и к которому он даже Меланию привлек, сейчас об этом отдельно обсудим, что вот эта вот пророссийская часть трамповской администрации, она как-то отошла в тень. Ну, я имею в виду оставшегося там пророссийского Виткофа, да, которому только там Дмитриев написал слезное письмо в X о том, что нам все-таки нужно мириться, мы сможем заработать больше денег. Сейчас на первый план выходят те, кого мы условно называем вменяемыми людьми. То есть там Рубио, то есть Келлок и так далее. Я не знаю, кто сейчас на первый план выходит, потому что у Рубио только что была поездка по странам Азии, которая провалилась, потому что он из-за своей двойной роли советника по национальной Мгм. безопасности должен был присутствовать на встречах Натаньяху с Трампом и присутствовать во всем том, что там происходило между Израилем и Соединенными Штатами. Да. Поэтому в конце концов он попал, кажется, в Индонезию и все. И ничего там, никаких больших сделок, извини, Трамп. Хотя Трамп объявил, что была сделка из Индонезии, но в деталях не объявил, как обычно. Поэтому нельзя сказать, что Рубио там является влиятельным. У него регулярно появляются какие-то идеи жестокости о том, куда депортировать иммигрантов. Он пытается Мгм. показать себя как крутым, кровожадным парнем в этой банде. Но мне кажется, к нему большого доверия нет. Вообще там доверия нет особенно никому. Потому что эта мага сейчас терзает себя на части из-за дела Эпштейна, и непонятно, кому они могут доверять, кому они не могут доверять. Ну, по крайней мере, Марко Рубио явно не был на острове Эпштейна, так сказать, вроде бы в этом он не замешан.
Так что сказать, что он влиятельный, нет. Витков, в основном его интересовал гольф, его интересовали хорошие отношения с президентом, но тот факт, что мы его не видим, является подтверждением того, что насколько провальна внешняя политика Трампа. Потому что посылать его в Россию потеряло любой смысл. Но привез он все камеры и портреты Трампа, за которым теперь за Трампом могут следить из Кремля, чем он там занимается или что угодно. В общем, Витков сделал все, что мог, но, как сказал Трамп, нам скормили много дерьма, но так ничего и не дали. Мгм. Это оказалось бесполезным, бессмысленным, Витков провалился. Спасибо. А что Витков сделал на Ближнем Востоке? На Ближнем Востоке Израиль делает то, что хочет. И Витков оказался и там не нужен. Под ногами, наверное, мешался. И теперь, значит, его вернули, наверное, на гольф-курс, где он и может играть с президентом и прекрасно проводить свое время, только Москва по нему скучает. Сказать, что какой-нибудь Джей Ди Венс является каким-то влиятельным лицом, но он там пытается утихомирить какие-то разные фракции, которые сейчас есть, потому что, опять же, он явно не участвовал в деле Эпштейна, но, с другой стороны, он теперь часть сокрытия дела Эпштейна. Так что и все понимают, что он тоже один из тех людей, которые оказались на виду в этой администрации и в этой администрации в принципе, потому что у них без этой администрации нет никаких шансов на успех. Какой-нибудь Пит Хексет, сказать, что он является влиятельным лицом, но абсолютно нет. Сказать, что Толси Габбард является влиятельным лицом, нет. Трамп ее уже бросал под автобус много раз, когда она была не согласна с его мнением по поводу Ирана, когда он заявил в камеру, что ему все равно, что она думает. Кто у него оказался? Ну, жена в Милане, на самом деле, осталась, наверное, последней влиятельным лицом, потому что никто другой ему уже не скажет, что пока ты разговаривал с Путиным, он продолжает бомбить Украину. Все другие спасовали. Одна жена теперь осталась такая, которая еще не боится сказать президенту, и это говорит, опять же, про провале нашей национальной безопасности. Не рассказать президенту о том, что такое происходит, ждать, когда он придет домой. Видимо, они посчитали, что лучше свалить на Меланию, пусть Мелания разбирается с Путиным, чем они будут ему доказывать, значит, что они что-то там знали, не знали и так далее. Вот такая у нас сейчас внешняя политика, и Трампу ему вообще не нужны советники. Он разогнал Совет национальной безопасности, потому что ему нужны исполнители. Мгм. Ему не нужны советники, он сам все знает. Если не так, так он, посмотрите, вчера он сказал все наоборот. И тогда, значит, можете использовать тот, как, значит, цитату. Есть Трамп на каждый день. А по поводу Мелании, кстати, вообще удивительная история. Это легенда, по-вашему, или это действительно могло произойти? Ну, потому что как-то мы привыкли видеть Меланию как пример пассивного сопротивления, которое выражается в выражении лица и в каких-то жестах, в какой-то вазомоторике. Действительно ли Мелания Трамп может повлиять на своего мужа? Я думаю, что ее заявление было вербальным закатом глаз. Как бы, когда ты мне говоришь, что у меня был хороший разговор с Путиным, о, ага, а в это время он бомбит Украину. Так что тут есть несколько вариантов. Во-первых, как мы уже обсудили, с точки зрения всех остальных чиновников, лучше пусть ему жена донесет плохую информацию, чем они ему ее донесут. С другой стороны, когда Трамп об этом говорит, это выглядит так, как будто он сдал собственную жену Кремлю, потому что никто другой ему ничего плохого про Кремль не говорит, Да. одна жена. Так что я бы на ее месте теперь подумал о том, что и вообще депортации и обратно, да, главное, что там, я не знаю, страну не перепутали, в какую депортировать. А с третьей стороны, ну это просто их личные отношения, вот так она к нему относится, вот так она о нем думает, что такой он успешный по жизни, что он думает, что у него все хорошо с Путиным, а на самом деле у него и там провал. Вот этот вот тонна булшита, которым накормили, по его же словам, Трампа, и кормили в течение полугода. Окей, по его психотипу, что ждет нас дальше? Он снова позволит себя кормить булшитом, искренне полагая, что это швейцарский шоколад? Или одного раза ему бывает достаточно? Не, он ест и комментирует. Я боюсь, что мы видим вот эти заявления про 50 дней и так далее. Ну, для меня здесь есть плюс, потому что, наконец, это не 24 часа, это не 2 недели, это достаточно большой срок времени, когда можно понять, что теперь мы работаем без Трампа, и можно на него не заморачиваться, и можно делать что-то другое, двигаться вперед.
И опять же, как сказал Трамп, есть пути, как вы, если вы хотите достичь победы и так далее. С другой стороны, это заявление Трампа про 50 дней стало очевидным, я не знаю, среднеклассникам, которые вспомнили, что 10 дней ранее Путин сказал, что ему нужно 60 дней, и он Мгм. не будет сворачивать 60 дней. А через 10 дней Трамп ему сделал 50 дней, дал только 50 дней. То есть это еще один такой вопрос о том, что, ну, понятно, вот все это шито белыми нитками. С другой стороны, когда Трамп не в состоянии контролировать Путина сейчас, почему мы думаем, что он будет в состоянии контролировать его потом? Если он не в состоянии, как бы, потому что, возможно, дело Эпштейна, у которого Путина папочка, но Трамп не в состоянии давить на этого человека, которого он назвал боссом по сравнению с Медведевым. Поэтому после 50 дней зависит от того, что будет у Путина. Если Путин дойдет до состояния, когда он поймет, что ему нужно останавливаться на зиму, или ситуация плачевная, Мгм. или ему нужно еще 30-62 недели, чтобы добиться того результата, потому что это то, что делает диктатор. В демократии хотя бы избиратели могут сказать, нам не нравится этот курс, мы требуем его изменить. Поэтому демократии редко ввязываются в такого типа войны. А с другой стороны, когда мы видим, что, как бы сказать, этот президент, который прогибается под всеми, то, возможно, почему бы и нет. Я думаю, что он, как сказать, он не видит для себя никакого морального приоритета. Значит, он будет, видимо, развивать отношения с Украиной, с Европой и говорит, ну это же деньги, Володя, что я могу сделать? Да. Они мне предлагают, как сказал старый клоун в «Симпсонах», они подогнали грузовик с деньгами к моему дому, что я мог сделать? Поэтому в данной ситуации, я думаю, Трамп чувствует себя полностью оправданным. И интересно, это как бы он же определяет, что такое Америка First. Потому что когда будут писать всякие там тома, знаете, там Да. марксизм, ленинизм, трампизм, надо учесть, что для него мораль заменяется выгодой. И что если есть выгода финансовая, то это и есть то, что является правильным. И тут у него даже расхождение с Путиным, у которого цели намного больше, чем просто бабло. Но для Трампа это главное. Поэтому если ему Украина, видимо, и Европа предлагают деньги, у него как-то вот не в состоянии он физически от этого отказаться. Ну и слава богу. Мне просто нравится подход Европы, который уже не требует, чтобы его, так сказать, ну требует, но говорит о том, чтобы просто передать европейское оружие Украине, а не ждать, когда Америка сделает новое, потому что по ряду причин, от политических до логистических, мы видим, что у Соединенных Штатов большие проблемы сейчас с производством. Так что как бы это тоже нужно учитывать. Так что я думаю, что мы здесь освобождены от Трампа на какое-то время. У него свои проблемы. Все, что он сейчас делает, это для того, чтобы перевести стрелки с дела Эпштейна. Что, почему он может даже Москву разбомбить? Потому что это, я думаю, если бы люди перестали говорить про Эпштейна, то он бы и Москву разбомбил сейчас. Но, с другой стороны, возможно, дело Эпштейна проталкивают из Москвы, поэтому там, возможно, могла бы быть какая-то связь. Так что посмотрим. Если у Трампа будут плохо дела и с Эпштейном, то, может быть, он решит, что пора помогать Украине побольше. Отличная идея, да, сказать Трампу о том, что секретные пленки и подробные пленки из дела Эпштейна лежат в кабинете в Кремле. И будут Замечательно. уничтожены Бей следующим туда, туда томагавком. бей. Да вот они там, они лежат там, пленки и списки, все там лежит. Вот конкретно, да, есть конкретная точка. Лупи туда, Дональд. Если Трамп бизнесмен. А сейчас вроде бы европейская и украинская дипломатия смогли запрячь любимого коня Трампа, то есть деньги, в телегу правого дела, то можно ли ожидать, что Трамп будет стабилен в своем желании заработать денег для американского ВПК? Ну, знаете, тут надо уточнить, потому что, естественно, когда вы говорите «стабилен», то все наши зрители подскакивают, потому что как можно такое слово употреблять вместе с Трампом? Но, с другой стороны, когда мы говорим про ВПК, то, опять же, тут непонятно про что мы говорим, потому что американское производство находится, ну, в очень растянутом, ну, в тревожном состоянии. Мы должны были, у нас планы, видимо, прийти, разрушить за 30 секунд так, чтобы от вас одна пыль осталась, и все. А вот то, что воевать как Путин каждый день или каждую неделю там теряет 7 тысяч орков, или сколько там процитировал президент, вот эти все цифры, это для Америки очень сложно.
И поэтому надеяться на такой ВПК, когда мы месяцами делаем оборудование, которое нужно произвести, ну да, поэтому и нужно делать заказы на Мгм. много лет, чтобы они Мгм. набирали людей. Байден же не был Байденом от хорошей жизни, он был Байденом от опыта. И сейчас Трамп печально им набирается быстро, и поэтому он становится похожим на Байдена, только такой зомби Байден. Он как бы не знает, как он здесь оказался, что он здесь делает, но почему-то делает очень похожие вещи. Потому что другого выхода нету. И вот такой вариант, ну вот, значит, с таким Трампом теперь будем пробиваться, видимо, несмотря на то, что ему это не хотелось бы. Плюс нельзя забывать, что Трамп всегда хочет личную выгоду. Вот сейчас Канада решила с ним поторговаться. И они ему предложили сделку, которая хороша для Соединенных Штатов. Он ее отверг, потому что, а что здесь Трамп с этого имеет? Мгм. Тут надо как бы учитывать, что, видимо, один из этих дронов, который, например, сейчас Украина говорит о том, что там поставка новой технологии в Соединенные Штаты, это вообще до чего мы дожили, что Соединенные Штаты покупают у Украины технологию. Но, видимо, один из этих боевых дронов должен быть золотой, должен быть назван 47-м президентом, именем его каким-то образом. Вот как-то вот на личном уровне и говорить, что он специально настроен на то, чтобы бомбить дело Эпштейна. Если он где-то видит дрон дела Эпштейна, сразу пикирует и уничтожает любые записи, особенно если на них написано Трамп. А вот Да. если на башне написано Трамп, тогда никогда не бьет. Такой невероятный украинский дрон. Вот. Мы, Так мы что вот готовы. этот детский сад, на уровне которого нам приходится работать, это то, кого американцы решили избрать президентом. И сейчас у них просто происходит такой мощный разрыв, потому что люди понимают, что они штурмовали 6 января 2021 года Капитолий либо за педофила, либо за человека, который прикрывает педофила. Это у людей, которые из-за этой педофилии потеряли, ну, это ужасное преступление, но у них из-за этого дела они стали игнорировать все другие вещи, типа законов, которые проводились и так далее. Опять же, в каком-то смысле их можно понять, когда мы говорим о основных таких основах морали, как преступлений против детей, ну что может быть важнее? И просто как-то демократы вот тут в этом смысле абсолютно пропустили, как говорят, лодку, потому что они говорили о том, что законы важны, помощь людям важна. А выяснилось, что вот это одно дело настолько простое и четкое, что на нем сконцентрировалось все внимание, и сейчас Трампа оно же уничтожает. Поэтому все, что он делает, это просто отвлечение внимания. Посмотрим, если он будет таким, да, каким Трампом он окажется. Но мне кажется, знаете, по поводу дронов, это интересный момент, потому что мы так долго говорили про то, что Украине нужно быть как Израиль. И вот мы видим, что, видимо, это становится фактом. Да. Потому что если у Украины есть вооружение, которое нужно кому-то другому, если все другие страны учатся на примере Украины, как нужно воевать с Россией, тогда приехали. Вот вам уже, значит, начинается молодой Израиль. Так что тут ситуация, как бы сигналы, мне кажется, правильными сигналами, но просто это не от хорошей жизни. Да, украинцы, судя по всему, посмотрели то видео, которое Пит Хексет записал с дронами, да, посмеялись и просто перезвонили по-дружески, сказали, чувак, может, хочешь, мы тебе нормальных дронов пришлем в конце концов? А идея сделать один из них золотым и подарить Трампу, мне кажется, просто золотой идеей. Это нужно, это обязательно нужно взять на вооружение нашей дипломатии. Если вернуться к последним новостям, которые связывают Соединенные Штаты и Украину, это визит Кита Келлога в Украину. Как по-вашему, для чего он приехал? Потому что есть мнение одно, что он приехал по чисто военной части, поэтому у него были встречи и с Сырским, и с Будановым, и с Малюком, и плюс он проехался по учебным центрам. С другой стороны, есть мнение о том, что он приехал на самом деле больше с экономической задачей провести ревизию тех активов, которые Соединенные Штаты могут посчитать интересными в рамках вот той сделки, которая была заключена по ресурсам. Я думаю, что здесь, наверное, важно отметить, что из двух достаточно бесполезных людей, с моей точки зрения, под названием Витков и Келлог, потому что они советники президента, которые не прислушиваются к советникам, Келлог на данный момент играет более значимую, более важную роль. Потому что Витков провалился. Как сказать, мы это обсудили. Да. А Келлог продолжает функционировать, продолжает ездить, продолжает показывать, быть, так сказать, демонстрацией Америку продолжает принимать участие. А для Трампа это очень важно, потому что он, думая, что он уже все закончил, Украина уже сдалась, Европа уже приструнилась,
Он на всех плюнул и ушел, думая, что они все побегут за ним. А Европа просто сказала спасибо, папочка Трамп, и продолжает помогать Украине. Мгм. И выяснилось, что сейчас без Келлога, вот этого, так сказать, энвоя, который ездит и показывает себя, и показывает Америку в каком-то смысле, ну, иногда появляется там американский сенатор Блюменталь или этот Линдзи и так далее. Так что приезжают разные люди, но Келлог сейчас оказал, и тот факт, что, насколько я понимаю, когда он присутствует, то останавливаются бомбежки украинских Киева городов. так точно, да. Да, это, это невероятно, это большой, так сказать, это большая заслуга, чего сказать, это заслуга того, что у нашего президента есть секретное оружие, называется F-bombs, которое он может сбросить, такой, ах, вы, значит, накричать. И вот это вот Трамп может накричать, а потом кто его знает, потому что вот это вот постоянство Трампа, про которого мы уже так, Стабильность, вот, да. да, и поэтому в Кремле это тоже услышали. И они, конечно, с одной стороны, Трамп, мы его не нервничаем, мы его не боимся, Трамп наш. А вот когда они не бьют по посланнику президента, потому что могли бы бить, могли бы наоборот показать сигнал, что Да. нам абсолютно все равно. А это вот доказательство действий, что очень не все равно. Так что, видимо, надо мистеру Келлогу купить, я не знаю, какую-то дачу где-то там или несколько в районе Киева. Но главное это или другим, как сказать, потому что никто никогда не знаешь, про что дальше расскажет Мелания президенту. Поэтому, возможно, больше американских связей с Украиной сейчас могли бы помочь обезопасить Украину в каком-то смысле, потому что Келлог, в конце концов, не просто посланец президента, но он еще и американец. И в каком-то смысле, если мы ведем столько связей сейчас с Украиной на военном уровне, у нас разные компании, которые все больше... Ну, наверное, об этом нужно напоминать Кремлю, что это об этом, что вы ведете войну с Америкой, а американский президент, он постоянен в своем темпераменте, поэтому лучше не связываться. Вообще, я бы на месте Путина бросил бы эту аферу с Украиной, потому что Трамп, он, как, конечно, он Трамп ваш, и вы ему платите и платите, но он может стать не с той ноги, и особенно если Украина бьет по Москва-Сити, и Москва-Сити горит, и это выглядит красиво по Fox News, Трамп может присоединиться. Поэтому тут как-то, мне кажется, у Путина неплохо было бы задуматься по поводу, посмотрев на Израиль и Иран. И посмотрев, что когда Израиль стал, как я говорю, полировать Иран по телевизору, то Трамп понял, что если он не присоединится, то он окажется, что он не будет лидером, то он не будет на параде победителей. Для него же это очень важно. Любая победа должна быть его, а любое поражение чье-то другое. Поэтому, когда Россия проиграет, это не вина Трампа, это вина Путина. А когда Украина победит, это был великий Трамп. Спасибо огромное. Я думаю, что главной задачей нового посла в Украине в Соединенных Штатах, первоначальной, будет составление графика дежурства высокопоставленных чиновников Белого дома в Украине. Так, чтобы Вы все знаете, время это кто-то интересный был. момент, потому что я вот думал, кого Украина пошлет в виде посла. Потому что у меня были мысли, что, возможно, нужно показать силу, показать как человека, который как бы может демонстрировать мощь Украины. Но, с другой стороны, учитывая скандалы этого президента, учитывая проблемы и приоритеты этого президента, если это красивая женщина, которая не боится постоять за свои интересы, это может быть именно то, что сейчас нужно Украине. Учитывая, какое влияние, как оказалось, имеет Мелания Трамп на, собственно говоря, Дональда Трампа. Кого же еще послать, как не украинку, которая... Мы знаем, мы, украинцы, знаем, что наши женщины из любого долбодятла могут сделать нормального человека. Поэтому, собственно Это говоря, мы говорим про это самое, Сулеймана Великого или Прекрасного, там, да, как да, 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 совершенно, совершенно верно. Да, турки тоже это прекрасно знают. Спасибо вам огромное, друзья. В комментарии ждем вас в комментариях. Еще раз напомню о подписке на два канала: канал Юрия Рашкина, Рашкин Репорт, и YouTube канал ICTV. Это обязательно то, что должен сделать каждый. Всего доброго, берегите себя и до встречи. спасибо вам.